Это шоу у меня было. Здесь люди рассказывают истории, о которых нужно молчать, но они почему-то об этом говорят. Женя, Юля, Майя, аплодисменты вам. Здрасте, здрасте. Так, как у вас дела? Отлично. Вы напряглись, как будто на интервью. Нет, это не интервью, мы, короче, здесь просто разговариваем, хорошо? Я пришла воду попить. Ой, прости. Кончитос с бутылкой. После твоих разборов мы все тебя немножко боимся. Да нет, короче, бояться не нужно. Здесь вы рассказываете истории на темы, которые я вам уже до этого отправлял, вы знаете темы, но здесь они вот такие, вот они вот перевернутые. А у меня было шоу, в котором гости рассказывают истории из жизни на определенные темы, а потом выбирают, чья история была круче. За себя голосовать нельзя. В конце будет победитель, я ему дам подарок. Я специально ходил. Бутылка воды. Не-не-не, я прям ходил. Я выбирал все подарки со смыслом. Если вы посмотрели вот предыдущие выпуски, вы знаете, все подарки со смыслом. Давайте, кто тянет? Начинаем. На самом деле, кто тянет, он не начинает. Все, тогда я тебе. Все, ты начинаешь. И что, я говорю, что там написано? Да, просто показываешь. Love story. Ой! Love story. Ну что, у кого были какие-нибудь любовные истории? Либо были в семье, либо в семье. Моя love story — это любовь вопреки всему. Я ее так называю. Потому что я влюбилась в своего будущего мужа, будучи в отношениях. Ну, я не была замужем, но я жила с мужчиной, у нас был ребенок маленький, недавно родился. И вот я чувствовала, что я несчастлива. И не могла вот конкретно сказать, почему. Потому что еще я как бы в семье старой закалки воспитывалась, и мне бабушки говорили: нормально же все, Юля, он же тебя не бьет, не пьет, ну что ты жалуешься? Главное, не бьет, и все. Ну да, это же всегда вот это, я не знаю, набор идеального мужчины в странах СНГ. Чтобы тебя не бил и не пил. И не кормил. И вот. Спасибо Мосту за поддержку якутского контента. Два достаточно. Ну да, Всё. да. Это хороший мужчина, значит. Уже. И я тут решила, я не знаю, как-то свою жизнь скрасить, начала заниматься тренировками, ходить в спортзал. Алексей, мой муж, я его не замечала все первое время. Он там работал, я их даже не различала, этих тренеров между собой. Я, кстати, тоже, да, они все типа просто накачанные. Еще в одной форме они к нам ходят. И я тут на беговой дорожке в очередной раз бегала, я еще вот такая вот худая, и у меня каждый раз кардиотренировка, и он ко мне подошел один раз и сказал, типа, вам бы лучше тренировки силовые, чем кардио, потому что, как будто бы нет смысла. И мы так с ним начали общаться потихоньку. Здравствуйте, на вы, всегда вот так. И как-то в очередной раз он ко мне подошел и спросил, типа, как дела, Юля? Что, ты выспалась сегодня? И я такая: а у меня маленький ребенок, и я вообще, в принципе, я не знаю, когда у меня последний раз кто-то спрашивал, выспалась ли я. Такая роскошь, да? Да, я В смысле, это было типа, вообще такого разговора в твоих отношениях никогда не было. Никто у меня не спрашивал, как твое эмоциональное состояние, ты выспалась, как ты себя чувствуешь и так далее. Он всегда ко мне интерес проявлял вот так, типа, как себя чувствуешь, нормально все? И он меня слушал. Всегда слушал, он помнил, что я ему говорила, поддерживал всегда беседу. Я понимала, что типа я в прошлый раз ему рассказала, он меня внимательно слушал. И вот... история длится, по идее, то есть он все запоминает. Да, все запоминает. Он такой Значит, вот... интерес есть. Да, но при этом он ко мне не относится, вот там, знаете, с какой-то, не знаю, пошлостью, да, чтобы там интрижка какая-то. Всегда очень уважительно. И я такая думала, в чем-то есть... Значит, загвоздка. Подвох, я поняла, я подумала, все, он женат, по-любому. У него или жена там, или девушка, я даже не буду ничего пытаться, просто так общаемся. Я подумала, что у него есть или жена, или девушка, в общем, подумала, что он по-любому занят. И тут как-то мне между делом говорит, что у него вообще никого нет. Я такая... Между делом? В общем, вот. И мы вот так вот общались, потом он меня пригласил в кино, я очень хотела, я согласилась, но я потом отказалась, потому что я живу с мужчиной, и, конечно, у вас там нет, у нас отношения? тогда уже отношения, типа, все, мы понимали, что, типа, это идет к концу. Вы просто жили? Типа. Да. После рождения ребенка у нас все плохо стало совсем. И, я понимала, что я, типа, живу с мужчиной, какое мне свидание, да, и я ему потом говорю, нет, извини, но я с тобой никуда не пойду. И он, сука, пошел с другой девушкой. Но он сказал, что это моя подруга. Вот. Типа, у меня же были билеты, со мной моя подруга пошла. Ну и все. Потом в конечном итоге я съехала от своего сожителя в никуда. У меня вообще ничего не было. Все мои сбережения, это было 20 тысяч рублей. Последние деньги я сняла убитую однушку на Дзержинского. С ребенком съехала в никуда. Разбитую квартиру.
Вот, а мы еще тогда с Алексеем перестали общаться, он куда-то уехал, пропал, я подумала, все, Блин, ничего у нас не вообще. будет, но я поняла, что я хочу уйти. Это прыжок неизвестный. Да, я поняла, что я знаю теперь, Прыжок как, веры есть в Assassin's Creed. Это вот это вот. как я хочу, чтобы ко мне мужчина относился, я поняла. И я подумала, будем мы с тобой вместе или не будем, но я все равно уйду и буду свою жизнь дальше строить. И что дальше? Вот, и он приехал, и как ни в чем не бывало, приперся к нам домой. А куда он уехал? В Москве он был, пришел, как будто ничего не было, как будто не пропадал. И с тех пор мы вместе, мы даже не обговаривали, что мы будем вместе жить. Он просто пришел один раз. А вы и переписывались с ушел. ним как бы? Или вы- Вообще пропал, А потом он просто пришел? да. А как он узнал, где ты живешь? Да. Ну вот он мне потом сказал, я приехал, типа. Я говорю, и чё? Он такой, ну я хочу прийти. Я говорю, нет, типа не приходи. Он такой, ну у меня для тебя есть подарки. Я говорю, нет, все, я тебе сказала, типа ты пропал, не приходи. Ну давай я просто приду, тебе подарки оставлю, которые я И привез, уйду. и уйду. Хорош. Я ход. такая, ну ладно. И он пришел, типа, и не ушел больше. Блин, а чё? Он остался с ночевой? Все, и да, и он... То есть Как вы не будто- сходили как в будто- кино, и он просто потом... Не, ну мы, пришел? нет, мы тогда-то еще общались с ним А. просто. Блин, Но прикол. вот он ко мне пришел просто, и И с тех остался. пор мы вместе. Вот мы уже Ну, там вообще 7 счастливая лет семья, уже. Да, мы Можете уже- посмотреть, кстати, с ними Мы выпуск. уже поженились Да. давно уже. всё. Вы 7 лет уже вместе? Да. Ой, здорово как. Блин, а Ну, щас- Это он- лайфхак для тебя. Да, это love story, он любовь всей моей жизни. Ну, мне Потому надо- что у меня было вот впервые в жизни, все, у меня были бабочки в животе, я аж дышать не могла, там, я не знаю, это Как такая здорово. любовь, когда у тебя типа такой аж прилив мурашки по коже. Но, ну, и это понятно, что это гормоны, обусловлено гормонами, это объяснимо. Да не надо объяснять это любовь. Вот. Зачем Но объяснять? потом эта любовь переросла в стабильную, крепкую семью. Я его уже не люблю вот так, что ты типа ночами там с ума сходишь, не спишь. Просто я его люблю стабильно. Здоровые отношения. Здоровые Да. отношения. Да, Ну, это но так у и вас, да, у вас строится. очень такая. Сколько лет? 7, говоришь, да? Мгм. Примерно 7 лет назад. Сколько мне было? Это ты была та подруга, с которой в кино Нет. ходила? Нет, спасибо. Я знаю просто Алексея с детства. Ты знаешь да, его? Он учился в моей школе, и наши мамы подруги. А ты в 33 училась? Нет, он потом А ФТЛ? в ФТЛ. Мгм. Да. Как Ну, мир тесен. Да, короче, конечно, якут же. я помню мамину подругу, просто она постоянно говорила, у меня есть сын, который постоянно болеет, ну просто больной, просто вообще Он инвалид жестоко, детства. типа, да. Это кто, Алексей? Мой муж. По нему не скажешь вообще. А сейчас что видел у него? Ты не машину? скажешь, да. У него И потом- почки. Да, у него почки. А. И он все время лежал в больнице. Ну, как я в Мгм. детстве помню. Он такой хорошенький был, типа корейский мальчик. Да, Ну, он, как- кстати, похож на это. Кстати, Да. да. А у него потом что я есть. в какой-то момент, вот 7 лет назад, как раз Инстаграм же появился, да, я смотрю, там какой-то вот начала вот Качок, да? форситься, да, типа Чак Бас. Я такая, так это же этот Федоров же, да, Федоров. Мгм. И потом я их встречаю, вот Юлю, получается, в Айгуле, и он с ней ходит, и мама такая, смотри, Леша ходит, и там вот ты сидела в тележке тогда, А, да? и он тебя там катал по всему Айгуле, я такая, нифига себе, Вообще. что за классная пара. Да, видите, это Да. классная история. Поаплодируем, замечательно. Классная история. Так, что? Кто продолжает? Простите! Тот самый хрип. Я его так долго держала. Не копи, не копи, не копи. не копи. Можно, да? Я Да. за мужем уже 17 лет. Я 17 лет на одном члене. А что так долго-то? Или нормально пойдет? Это до конца жизни. До конца жизни. Это Не, до она конца жизни. запечатлена. Как в А, этом, как в «Сумерках». Да, мы, как сказать, мы из той породы, как волки же есть, лебеди. Да. Я всегда рассказываю эту историю тоже детям. Так я помню, как вы поженились, это 17 лет назад. Мы поженились уже 16-й год пошел. Мы просто 2 года еще встречались до свадьбы. Знаешь, получается, Господи, почти сколько мне 19, лет? почти 18. Не, 19. 17-й год уже А, пошел. окей. Ну, 17. Ну, короче, уже не важно. После 15 лет Не уже считает, да? пофиг. Мои родители прожили 17 лет и развелись. Кризисы есть. Есть не кризисы в отношениях, а есть взросление в отношениях. И тут главная фишка, вот у вас тоже такие периоды будут, это нужно уметь друг с другом разговаривать. Не обижаться, не уходить, потому что чем больше обижаешься, тем начинается. Я даже знаю, где есть пики, когда мужчины, абьюзеры могут даже и хорошие стать в отношениях. В Потому смысле, перевоспитывать? Потому что, когда есть недоговоренность, у него есть фантазии, у него и с твоей стороны. И вы начинаете, когда он что-то не сказал, ушел, и ты начинаешь фантазировать.
додумывать, и потом ты Ну да. все же в нашей голове, по сути. Вообще отношения можно любые строить идеальными. И мне вот нравится всегда общаться с людьми, которые прожили 40 лет, 50 лет. У меня есть такие даже знакомые. Я с ними люблю всегда общаться, потому что для меня это как пример, что они прошли через все. И у меня даже есть сейчас хорошие соседи, они уже в отношениях 45 лет. Но по ним даже не скажешь, что они 45 лет прожили. Они как будто вот недавно сошлись, и он даже приходит и говорит: я пришел тут свою любимую проверить, чтобы ее не утащили, ну типа не украли. Такие живые отношения. Но это, я скажу, что это самая сложная работа в мире. Это семья. Любовная история есть какая-нибудь? Я напишу. Которую бы хотел рассказать. Виталий рассказывал, знаешь, какую историю? Как он поцеловался в лагере с тобой. Чукурук. Это, конечно, был не Он первый там поцелуй. говорит, что... у него это был первый Это у поцелуй в него, его да. жизни. Я ему говорю, что я твоя первая и последняя женщина. Я расскажу, кстати, вот как раз на Love Stories, Давай. Love Story, да, про лагерь. Это тоже у меня то, что в моей жизни происходит, все события. Я, кстати, тот человек, когда ни о чем не жалею. Вот про историю любви, там тоже такой у меня интересный момент. Я сюда приехала... Вообще, я должна была уехать в Москву учиться на медицинский. Меня туда родители должны были отправить. Но я сказала, что я поеду в Якутск. Я даже не знала, что такое Якутия существует. Хотя мы в Алекме жили. Да, У нас в Алекме... Я жила в Якутии, но у нас Алекминск — это вообще отдельный континент, Да, отдельный да. вообще менталитет. У нас там вообще даже... Ты с Алекминска же? Да, мы земляки. земляки. Да. Ага. И у нас там вообще это другое государство, вот серьезно. У нас люди, я говорю, мы живем в деревне, но мы считаем, но мы говорим, что мы живем в поселке, что у нас темперамент такой, знаешь, дома до городского типа не дотягивают, но мы такие. Мы город. Мы, да, вот такие вот с темпераментом. И у нас свой менталитет, своя культура такая вот эта. И у нас нету там, знаешь, у нас люди разных наций, но у нас нету такого, ты такой-то, такой-то. Ты единый там все. И Ну, ты в городе не жила просто. В городе было, в городе есть, в Алекминске есть. Там, Ну, мало. Но в деревнях, я да. просто там редко бывала. В деревнях просто там, типа, все на якутском разговаривают. Много кто знает якутский, короче, ну, русские там. Или русские там, или якуты не знают якутского. Такого тоже бывает. Но у нас вот в основном в поселке были якуты, которые вообще не знали Вот, якутский. такого есть. Они себя русскими считали. И мы тоже думали, что они русские. Нам вообще было пофиг, какой они нации. Типа, ну, свой человек Я и тоже всё. русским себя считал. Вот видишь, у нас такой Ты не менталитет. знаешь, типа, говорят. Но мы зато были все дружные, сплоченные. Да. И получается, вот когда я закончила школу, меня отправили, хотели отправить вот учиться на медицинский. И ты в Якутск приехал. Я, короче, родителям сказала: так, мне вот 18 лет исполняется, и я могу уже принимать решение сама. Я хочу полететь с подругой в Якутск. И мы, короче, с ней полетели, то есть поехали, там ходят ракеты, метеоры Ага. там. Ага. И Это мы тут... теплоходы, так Теплоходы называются. такие. Я ага. знаю, я с Бестяхом. у вас тоже. У нас просто единственный транспорт, это, кстати, далек мы. Ну, летний. Летний. Ну, такой дешевый просто. Недорогой. Да. Дешевле самолета. Раньше самолеты Самолеты плохо летали, да. вообще почти не летали. Там санрейс, когда кому-то уже хана, там прилетал санрейс. Можно было с Да нет, Андресом уехать. нормально, она все равно оскорбляет Алекминск. Нет, летали самолет, нормально. Я на самолете в Якутск прилетел. Всё. Ты-то помоложе меня. Ну, Там уже... да, Да, может, у в вас ваше время, чуть-чуть. может, да. Да, в наше время, да. Вообще люди выживают. Не, у нас в наше время еще пароходы ходили, там Хабаровск, Красноярск. Один утонул потом. Сейчас они, как Михаил Светлов же есть, Мгм. такие вот туристические. Большие были, ага. Ага. Приходил. Да, такой, он прямо пароход, потому что он на пару ездил. Ого. Прямо у него там вот это. И получается, я вот прилетела, приплыла, приплыла Пришла. в Якутск, и у меня была цель поступить на дизайнера. Вот я В хотела... Якутске. Да, я в Якутске Какой прямо. год это? Это 2006 год. Родители хотели, чтобы ты на мед Я поступила в хотела, да, в Москве? из меня хотели медика сделать. А ты... А я приехала в Якутск, вообще не зная, что. Когда я приехала, конечно, там, немножко была удивлена. Это был мой первый город вообще. И, прикольненько так. Но я почему-то в Якутск так жестко влюбилась. Я не знаю, хотя, несмотря на то, что в то время там больше деревяшек было, такие вот лужи, вот как сейчас есть же, почти ничего не изменилось. 2006 год, ну да. Да, и в итоге как-то я почувствовала, что я здесь оставлю свои корни. Вот Да? именно в Якутии, да. У меня картинки такие были, что я здесь останусь. И потом у меня почему-то сразу мысли такие были, что здесь я создам семью. И вот как-то у меня всегда вот то, что я вижу... У тебя какой-то план? Нет, у меня есть, как сказать, дар такой, я вижу картинки будущего.
Ух ты. своей жизни. Да, я была в коме, кстати, потом там где-то я расскажу потом. История, где кринж, да? Кринж. Там, блин. Там есть страшное. Да, нет, страшно. Там. У меня очень много историй, Ты конечно. давай не отвлекаемся, пожалуйста. И потом, получается, я ехала целенаправленно поступить сюда на дизайнера, в художественный там. И в итоге я там еще в то время, там телефонов у нас не было сотовых, представляете? Это пипец до древности. Ты показываешь телефон. Это я показываю. Вот это, кстати. Ты крутишь? Да, я там изучила, какие тут есть институты, и нашла один институт для творчества. И туда пришла подавать документы, и мне, короче, такие, знаешь, как сказали, заплати. В то время я заплатила 40 тысяч на курсы, чтобы обучиться, там все такое. Ты не в институт приехала, ты Я- просто на курсы? Нет, я в институт, чтобы поступить, они сказали, курсы. запишись, да, А. пройди курсы. Мгм. Я, короче, 40 тысяч? 40 тысяч. Для Это- 2006 это дорого, это дорого. Да, я сейчас скажу, что в то время в университетах стоило обучение для 30 тысяч, где-то так было. Ну, я думаю, Но да. я думала, что я вложу эти деньги, я же взрослая, бляха. И я приняла решение, что я должна пройти эти курсы, чтобы поступить и свою мечту вот эту исполнить. Я заплатила за эти курсы, я там ходила, тренировалась, обучалась. И в итоге наступил день X, когда начались экзамены. Я пришла на экзамен, и мне потом, короче, в то время там директор такой, я не буду говорить, потому что вдруг родитель, да, чей-то такой. И он мне такой говорит: Евгения, вы знаете, что даже если вы превзойдете Пикассо, вы сюда никогда не поступите. Что? Вот так прикиньте. во Если вы время- превзойдете Пикассо. Даже почему? если вы Пикассо превзойдете любого художника, даже Почему? если... потому что, говорит, у вас нет художественного образования, когда в школе вот обучаешься, там год или два. В ДШИ, типа. Да, я говорю, а почему вы мне раньше не сказали, когда я До купила курсов. до курсов? Они, оказывается, тем самым, таких, как я, глупенькие приезжали, ничего не знаю. Разводили на кэше. Ну, типа, да, разводили на кэше. И в итоге я забираю вот эту картину, и он еще говорит, ну, мы можем с тобой в неформальной обстановке, типа, О. позаниматься. Я такая, пошел ты, хрен старый! И забрала картину, и он такой говорит, как сказал, картину-то оставь, я говорю, я за нее заплатила! Ну, а прикиньте, если бы я была глупой дурой, я же могла, по идее, на его эти провокации еще согласиться. Могла. Вообще же, да, мечта, да, типа. И в итоге, представляете, это уже август начало, и все уже документы нигде не принимаются, позакрывались эти. Мгм. И я такая вообще, я говорю, я не поеду вообще в поселок. Для меня Это это позор. унижение, Это да, позор. типа. В то время это был, знаешь, такой кринж, позор, типа, вот. С подружкой такая, у меня тут подружка как раз-то жила, моя Мгм. лучшая. Я говорю, я не поеду, давай пошли искать, хоть я, блядь, хоть в ПТУ, блядь. И мы начали бегать, последние эти искать, Места? куда Куда да. можно пойти? И в итоге смотрим прикинь, последний день прием документов шел в этом Пед? Якутский педагогический колледж Гоголева. Мгм. И я, короче, прихожу, и там уже сворачивают лавку, ну, типа, все, можно. И там девушка сидит, Наталья, ее помню, такая хорошая вообще. И она такая смотрит на меня, что у меня глаза горят, я хочу здесь, мне нужно поступить. И она такая берет документы, принимает и говорит, нужно ЕГЭ. Я такая, в смысле ЕГЭ? Оказывается, Уже было, да? в наше время ЕГЭ, ну, типа, с 2003 года началось экспериментально. Якутия хочешь, первая, даешь? Якутия первая, кстати. Да, типа, хочешь, сдавай, хочешь, нет. Экзамены могут принимать по ЕГЭ и так, типа. И тебе ЕГЭ сказали написать? Мне сказали, короче, ЕГЭ где? Я говорю, у меня нет ЕГЭ. Типа, а знаешь, фишка в чем? У меня учитель, который вот в школе, она меня терпеть не могла, и она взяла, меня не записала в ЕГЭ в школе. А я хотя готовилась, это хотя подсудное дело было, но она типа прощения просила, но она мне так отомстила. Она меня не любила, потому что я ей уроки срывала. Ну, мне там все время выгоняла. Ну, в целом, Да, и в итоге я приехала без ЕГЭ, и тут, получается, она говорит, иди к заведующей и спроси, там есть пакеты, бывают в СФУ, ну, типа, студенты кто-то не сдал, и школьники, там есть потоки, бывают же, пересдают третий поток. ну и ты пошла пересдавать ЕГЭ. И да, я к заведующей захожу, я говорю, мне нужно ЕГЭ сдать. Она такая говорит, она приехали тут, начала на меня наезжать, и я стою, говорю, запишите, мне нужно ЕГЭ. И она звонит в СФУ, я, короче, добилась, чтобы она позвонила. И в итоге говорят, тут один пакет остался, пускай ваш студент завтра приходит. И мне, короче, повезло, я как раз сдала ЕГЭ, без подготовки я сдала на 4-5. Мгм. И в итоге я поступила, меня взяли вот в педколледж. Я, кстати, там параллельно поступила еще на дизайнерский курс. Все равно я добилась своего. Я, короче, участвовала в конкурсе там среди дизайнеров. Мгм. И я нарисовала картину Алгыс, вообще классную. И
я обошла даже вот этих арктических Да? и взяла первое место по республике. Видишь? И, Поставил их на и место. мне еще в то время дали 18 тысяч приз первый. Нормально, место. отбила Это, хоть да, отбила. Это получается почти 50%. обучение было. В то время там 10 тысяч штов. В итоге, что спед поступил? Так, и в этом педколледже у нас есть обязательное, короче, на втором курсе, обязательное нужно практику пройти в лагере. И вот, чтобы дойти до лагеря, получается, я тоже там жопу подрала, я спросила, какой у нас самый лучший лагерь в Якутске. Энергетик. Да, и сказали, что энергетик, ему 80 лет, и там типа, ну, для меня это было как методику, там, мы же методики составляем, чтобы отработать. Ну, и, короче, чем лучше ты лагерь пройдешь, тем лучше у тебя будет защита дипломная. Ну, я там, короче, я был жесткий задрот по учебе. Я за 3 года ни разу не пропускала, прикинь, не опаздывала. Чтобы попасть в лагерь, там тоже такие были всякие истории. Я прихожу в лагерь, и там, получается, мы заселяемся, все там обустраиваемся с подружкой. Кстати. А, это предыстория была? Ёкал, давай. Ага, да, предыстория у меня. У меня потому что все вот так. Потому что каждый, видишь, это же судьбоносное. Я же, если в арктический поступила, то бы я не встретила своего мужа. Я понял. Ага. Когда мы обустраивались вот в лагере, уже потом на следующий день мы делали приемку детей. Мгм. И получается, мы такие идем в столовую и смотрим, короче, идут такие амбалы. И мы такие с подружкой, о, смотри, типа, вожатые думали, что отдел, ну, типа, там, кружки там всякие, физкультурники, там, у нас же большая команда. Ну какой-нибудь со сферой. типа. Да, и такие смотрим, и там идет Виталий такой, и здоровые всякие эти качки. И такие, нифига себе, ну, типа, давайте узнаем, с какого они, ну, типа, этого. Просто мы же все команда. И потом узнаем, что это вообще отдыхающие. Я такая, фу, блин, малолетки. Такая начала, короче, засирать их там. И моя подруга говорит, смотри, вообще же классный, он темненький. Я такая, я говорю, Света, что это со вкус, фу, блин. Такая, хожу, он же малолетка, типа. Хожу, я чпорю там, типа. И тут, получается, концерт у нас. Не зевай. Я такая, самое интересное. Я такая, шучу. У нас идет концерт такой, и он начинает там рэп читать. И она опять говорит, смотри, какой он классный. Такая, я говорю, блин, он темный еще. Я говорю, Еще рэп читает. Я такая, что за, типа, Ника такой? Она такая, да ну он классный. Такая, я говорю, что у тебя со вкусом такая? И в итоге потом у нас, типа, каждый вечер там дискотеки. И тут, получается, его друг меня приглашает на танец. С другом танцевали, потом я смотрю, что он ходит как-то подглядывает так. Я такая, а мне уже как-то интересно стало. И потом, короче, следующий вечер у нас опять танцы, там, короче, медляки наступают. Когда медляки есть же, там всегда кто-то уходит. Да, пацаны всегда Ага, уходят. да, Да. и я, короче, забираюсь на ступеньку, а он начинает выходить, и я, короче, беру его просто за руку и веду на медляк. И когда мы, короче, обнялись, и я поняла, что это мой человек. Вот этот аромат, бывает же по запаху. И я, когда прислонилась, и я вообще, у меня мурашки, и как будто ты провалилась. И такая обстановка, как будто вы только вдвоем. И вот это еще песня «Отдай любви». Вот есть же этот вдох. Т9. Да, это как раз эта песня была новая. И мы, короче, как сказать, слились в этом в танце. И у меня, короче, вот эти картинки появились, как в предыдущий раз же говорила. Я почувствовала, что это мой человек. И я увидела, что у нас будут дети, которые будут походить на него и будут бигбокс читать еще. Ты просто, Да, ты всё это... я увидела в картинках, но меня это потом тоже пугало, потому что у меня были свои понятия, стереотипы, что младше себя не встречаться ни в коем случае, запрет. А сколько у вас разница в возрасте? 3 года. Ну, Ну, у нас, нормально же. да, нормально. У нас не так слишком. Раньше вообще у меня было понятие, что мужчина должен быть старше меня. Ну, да. Ну, типа, у меня Ну, было... логично, типа, Да, и у логично. меня было понятие, что, ну, то есть муж и жена не должны жить с родителями. То, что я себе ставила, у меня это так все получилось в итоге. И Кроме вот, мужа. Что? Ну, младше тебя. Ну, муж, вот, младше меня, и Да. с ним, вот, 17 лет. Прикольно. И в итоге вот мы, получается, с ним все. С тех пор начали общаться, мы там в лагерь начали за ручки ходить. Первый поцелуй у нас там был. И потом вот мы Прям уже фильм. да, в городе уже с ним встретились. Но мое вот это понимание, знаете, когда я рассказала друзьям, у меня друзья в основном пацаны были, потому что я пацанка такая была. И я рассказала, что мне вот парень понравился, они начали меня чморить. Типа, да, ну он младше тебя, там. Ну, по-любому, не, Да, так еще было, так и говорю, было бы. фу, ты что там, ты посмотри, он же урод, типа, знаешь, тебе нужны такие спортсмены. Я такая, вы дебилы. И я с тех пор, короче,
полностью потеряла всех друзей. Ради, перестала- ради него. Да, и я поняла, что лучше, ну, типа, у меня чувство сильнее, но все равно я сомневалась. Блин. Потом один раз я уже такая думаю, ну, я, наверное, с ним прекращу общение. С И ним? просто, да, я просто перестала с ним далее общаться. И чё? И потом меня, короче, жестко терзало. Меня там, знаешь, вот, есть же вот эти бабочки, да, они все равно тебя... Вот это ты хочешь с ним быть, как наркотик. Ну, вот что-то у вас похоже. Мгм. Да, и потом, короче, я к подруге пришла в гости, я говорю, позвони ему, пускай он придет за мной. И он, короче, чекурушка там сразу пришел через несколько минут. И мы с ним, короче, пошли от нее вот до дома, он меня пошел провожать. И все, с тех пор мы, короче, вместе уже. Какая красота. Да. Вообще мило. Но мы с ним, кстати, встречались почти где-то 9 или 10 месяцев, прежде чем мы с ним вошли в первый этот, Половой контакт. когда... М. Потому что я его изучала, там такая, ну... Я вообще не представляю свою жизнь без него. Ну, вот, мне кажется, что мы уже... Ну, я вижу вот эту старость, как мы с ним доживаем, как он там подписчивает. И как я его там тоже... Ты Сытся под помнишь, себя. да? Помнишь, ты мне там это, да? Блин, прикольно. Пизданул я. Вообще я рано, короче, вышла замуж. В школе я до 11 класса была, типа, гадкий утенок. В целом только вот студенчество вышло такая, и все, началось внимание, и тут меня, короче, срезали, подрезали, короче. Третьекурсником он был, я первачкой, да? И в этом браке мы прожили 11 лет, вот с тех пор, с 18. Я вот не знаю, конечно, это была love story. У нас был прекрасный брак, где вот 2 детей родились. Развелись мы, получается, сейчас 4-й год пошел. После развода у меня были одни отношения, которые я тоже не хочу рассказывать, потому что это была какая-то хрень. И после этого, короче, вот за 3 года я вот там побывала, вот сразу после развода. И с тех пор была одна. Ходила. И сейчас вот, короче, встретила человека в прошлом году в ноябре. И меня тронуло, можно сказать, один его поступок, потому что ввиду того, что я публичный человек, оказывается, он про меня там вообще все пробил, ну, в периоде знакомства, а мы были в разных городах. Но я-то не подозреваю ни о чем, я думаю, ну ладно, типа, просто сказала, есть Инстаграм, как и у всех людей, наверное, да? Поделилась Инстаграмом, он ничего не сказал, никак не прокомментировал, ну, понятно. Встретились мы через месяц, весь месяц, короче, переписывались, и встретились только в декабре. Потом, я вот совсем недавно, получается, в феврале, меня прям, короче, гложила одна проблема. Мне казалось, ну, я все равно когда-нибудь узнает, либо уже знает. И каждый разговор у нас заканчивался... Типа, я хочу что-то сказать и не могу. Ну, во-первых, я боялась разочаровать. Во-вторых, я думала, а вдруг, типа, это будет лишнее. Зачем вообще, короче, об этом говорить? Он же меня там допрос не устраивает. Я подумала, ладно, если это не мой человек, если я расскажу, он просто станет и скажет, ну, типа, это мне не подходит. А он еще таких, типа, довольно консервативных правил и так далее. Ну, фиг с ним, я расскажу. Об этой истории чуть позже поделюсь. Потом у вас логическая цепочка завершится. Прикольно. Да. Ну, Юля знает. Ага. А ты еще нет, наверное. И ты потом? тоже. Ничего не знаю, но мне интересно. Да. Короче, я поделилась, рассказала вообще от и до. Вот как Женя до этого, типа, вообще там, типа, завернула так, что и пришла к тому, что имеем, да? И он такой, типа, и чё? Я такая, ну, типа, тебе норм? И я это уже давно прочитала. Я такая, где? Ну, блин, ты же подсоциальный человек. Я вот тогда узнала, что он вообще все пробил по номеру телефона, вот этот вот get-контакт там и так далее. Блин, ничего себе. Это Да. немножко страшно. Ну вот, и вообще перечитал все посты в Инстаграме, изучил, короче, получается, да, Человек человека. серьезно подошел. Да, оказывается, там еще где-то, вроде бы, фиг знает, где эта информация сохранилась, но она есть где-то в интернете, наверное. Он такой, мне вообще без разницы, вообще абсолютно пофигу. Я такая, да, ну и все, от меня отлегло. Потом куда-то ушел, ну, типа там вещи сложил, потом пришел обратно. Он говорит, ты сколько эту идею, этот вопрос вынашивала в голове? Я говорю, ну, с момента знакомства я хотела там тебе уже на берегу все вывалить, чтобы, типа, вот не было такого, да? И он такой жестко задумался, такой, блин, капец. И, типа, просто обнял. Типа, чё, курук, типа, ты чё, типа, из-за этого парилась, что ли? Это вообще хрень какая-то. Ну, для меня это было прикольно, потому что, не знаю, Ну, это принятие, это круто. либо это взрослость какая-то. Показатель взрослого человека. Да. По идее, ему без разницы, что там до него было. Да, это Ну правда. да. Так и должно быть. Вы Да. послушали историю друг друга? Мгм. Чья история вам понравилась больше? На счет раз, два, три вы должны просто показать пальцем. Ага. Хорошо? Раз, два, Готовы? три.
Юля, забираешь себе love story. Поздравляю тебя. Аплодисменты. Итак, следующую тему. Какую берем? Ага. Только давайте мы немножечко... Ой, позорная тайминг. история. Позорная сразу? Ну давай. Давайте я, чтобы типа вы не Сериал. потеряли цепочку. Это вот как раз... Как выпало туда. Ну, как сказать, понятие позора я вообще к себе не применяю. Для меня это слово, если его там прошифровать, это получается осуждение, да? Вот. Я, скорее всего, реально единственная история, которую я считаю не... Как сказать-то? Но это может быть и личным позором. Ну, типа, иногда Да, бывает, это, что ты считаешь личный. Нет, ты нет, сам. я про себя говорю. А. В целом эта история аморальная. Ну, А. вообще я такое не поддерживала, не поддерживала или не поддерживаю. В общем, Отрицала. отрицала. Мгм. И в целом не считаю, что это нормально, все равно, да. Но так сложилось у меня в жизни, никогда бы не подумала. В общем, после развода, после 11 лет брака, у меня начался лютый кризис 30 лет. Оказывается, он существует. Либо кто-то его с помощью благоприятного периода жизни проживает быстрее, безболезненнее. А у меня все, короче, наступилось. 30 лет. 30 лет. 30 лет Опасно. наступило, 11 лет брака, и мне 30 лет наступило, и в этот период что-то, короче, сломалось. Я поняла, что мы идем ко дну, ну, то есть брак идет ко дну. Мы вообще замкнулись, вот как Женя говорила, до этого надо было разговаривать, а мы вообще, короче, отреклись друг от друга совсем. С мужем. Вообще, да, пропасть Мгм. какая-то образовалась жесткая. Я постоянно ходила, винила себя, думала, почему вот другим девушкам дарят цветы, подарки, там, что они... Ну вот, бывает же вот инстаграмная такая прям, там, цветы, распаковочки, типа... У день рождения. тебя такого не было? Ну, этого не было, и я думала, что во мне что-то не так. Я прям помню, короче, ноябрьский день, конец ноября. У нас еще дома штор нет в зале. Я там лежу, и эта башня горит, которая светится, да. Я думаю, блин, короче, надо взяться за себя. Со мной что-то... Я, короче, некрасивая, я неухоженная. Вот. Им все дается, потому что они, типа, классные жены. Короче, сижу, анализирую. Я вообще до того доанализировала, что такая, так, завтра, короче, все старые трусы выкину. Типа такого. Бывший муж, получается, спит в соседней комнате. Я такая лежу в зале и начала, короче, прям настолько копаться, начала рыдать. Ну, не рыдать, там, типа, слезы текут. И тут мне начинает писать мой коллега. Ну, я предприниматель, получается, он работал на меня, да. И я такая, что? Я подумала, что-то случилось, короче, типа, что делаешь и так далее, и так далее. Бывает, что просто ни о чем разговор. Я ничего не поняла, просто так, типа... Ну, вот из этой безобидной, как говорится, смс-ки человека, которого я знала в целом, то есть с какого года? 2010 года начался, получается... Ну, блин, не назовешь романа, как сказать-то, блин? Интрижка, которую я отрицала где-то полгода. Но потом уже все, типа, я поняла то, что я в натуре вовлеклась. Тут, короче, брак разваливается, тут еще, короче, вот эти вот переписки, которые мне как будто бы сглаживают и так мои вот раскачавшиеся мозги. С мужем мы вообще разъехались в мае, я переехала на дачу, он остался в городе. Вообще Да, вместе не жили. вообще вместе не жили. Я там, короче, в этом одиночестве. Потом еще пытаюсь наладить как бы с Эдиком, надо же что-то делать. И, короче, блин, то лето было какое-то вообще ужасное на самом деле. Я, короче, там вообще жестко похудела. Вообще на этих эмоциональных качелях я сама не своя была. Мама даже спрашивала, типа, что с тобой? Вообще на тебе лица нету. Я понимала, что вообще со мной что-то реально происходит. Контакта мы так и не нашли. Реально вот пыталась поговорить, но там были тоже с его стороны какие-то другие проблемы, свои, да, внутренние. И там доходило вообще до такого, что вот мы едем, пытаемся поговорить, и он в моменте прям открывает машину и прям выбегает на ходу, типа. Из машины? Да. Ты за рулем, он Я за выбегает из рулем, дверь открыта остается, я, конечно, торможу, потом бегу за ним, типа, давай договорим, поговорим. Что за... Ну, короче, вот это вот никакого контакта вообще, контакта, и мы не могли найти вообще хотя бы какую-то минуту расслабления. И к психологу ходили, и все это не дало никакого положительного результата на тот момент. Но я никого не виню сейчас. Я сама была, во-первых,
вообще на раздрае полном. Он тоже. Я не пыталась его слушать, он не пытался меня выслушать. Я тут о своем, типа, давай там возобновим романтику. А он вообще не по эту сторону, не по эту тему думает, оказывается, ходил и мне не говорил. Ну и все. И в итоге, получается, я уже все, короче, хер забила. И реально, короче, у меня была связь с этим чуваком, который вот, с кем я общалась. С кем роман был. Да. Ну, вы еще не развелись, короче, да? Да, это было, короче, в конце июля. А развелись мы, получается... Потом же СВО началось. Эдик уехал, и нас удаленно вообще развели. Он уехал в сентябре. Ну, все лето я провела на даче. Дача заканчивается 31 августа, 1 сентября, переезд обратно в город, да, как называется. Но потом мы все равно пытались склеить. Я там вот это вот, короче, тяжким грузом, конечно, лежала. Думала, что-то получится как-то обратно этот брак возобновить. Ну, все, короче, шло к закату. А ты ему все рассказала, Эдику? Нет. В чем позор-то, я считаю, да? Ну, общественный. В том, то, что спустя сколько лет? 2 года. Эдик решил докопаться до истины, почему вообще все это происходило. Спустя 2 года после того, как вы он сам развелись? решил? Да. Не в тему. Зачем? Вы уже Ну да. развелись, и он типа начал копаться в старых отношениях? Ну, потому что я вступила после развода же вот с этим аферистом из Тиндера. Точно, Да. вот это я помню случай. Ну вот, это я про него. Да. И на этих качелях я начала всякую дичь, типа, ты не будешь видеться с детьми, там. И из-за этого, короче, он подумал, а что это, короче, она такая вдруг из хорошей, а я действительно была просто идеальной женой. Вот никто мне не может этого обнулить, потому что я вообще очень неконфликтный человек. И он вскрыл Инстаграм и просто начал пролистывать много-много-много лет, короче, наверх. Взломал твой Инстаграм? Да. И докопался там между строк, короче, до каких-то этих переписок. И то даже не с ним. В смысле, он пролистал твой Инстаграм переписки на 2 года назад. А зачем? Извините, вот сколько делать нехуй, сколько времени должно быть свободно. Не, он еще, получается, взломал, уже подобрал пароль. Да я не знаю, как это вообще произошло, просто проснулась, нет Инстаграма. Подумала, просто глюк базы там. Офигеть. Он его удалил. В смысле, а зачем он это сделал? Типа, он тебя еще любит, да, или что? Ну, это давно было. Это сейчас уже, получается, 2 года, и тогда еще 2 года. Да. Ну, а он, получается, у него еще что-то типа... Нет, он хотел просто до истины докопаться. Почему меня начало так штормить, почему я начала вообще вот так агрессировать. А я на тех качелях уже вот этих... Ну, там вот, уже да. дело было не в этом, не в мужчине, Да. как я понял. Который... И он постоянно говорил, давай расскажи, я не могу. У меня вообще эта история как бы все закрылась. А он сказал тебе рассказать уже? Рассказать? Нет. Он меня постоянно... Я не знала, что он знает. И он меня постоянно говорил, расскажи. А я реально не понимала, что он пытается из меня выжить. Потому что эту историю я просто похоронила в душе, потому что это было с моей стороны, с его стороны неправильно, с той стороны. Сколько миллионов раз я говорила, что это вообще к хорошему не приведет, ну, если, соответственно, да. Вот. И потом он, короче, собрал нас всех 3. Это тоже было путем, короче, как меня легко похитить, типа, да, вот так, короче. Есть же сейчас рилсы, там, пирожное, и ты идешь за ним, да. Ну, нет, он связался с аферистами из Тиндера, созвонился, чтобы тот позвонил мне. А я еще с этих, короче, с качелей-то не слезла, и, конечно же, пошла, типа, на разговор. И там сидел Эдик. Потом этот аферист. И еще должен был подсоединиться вот этот женатый. Они не поняли. Женатый и аферист — это 2 раза. Нет, 2 разных человека, я понял. Да. Я понял. И я, короче, и он типа вот создал вот этот Да. И он всех собрал? Да, всех собрал. Общий кол был? Это что за это? Нет, Созвон. мы типа офлайн. Офлайн? Живая, я захожу, меня там... А короче, аферист вот из это- Тиндера, это в смысле, он живой человек? Да. Он существующий? Да, Он здесь якутский, был? да. Хочешь позвонить? Не надо, не надо. Что за это? Клуб ненависти Майи Эдик собрал. Да, и Вообще. потом я такая... Зачем это? Я собрал всех бывших в одной комнате. Да. Да, ну вот... Это вот как, смотри, сейчас бы вместо нас сидели вот они тут. Это то же самое практически было. И я понимаю, то, что, ну,
шторка-то открывается, вот випка, да, и называется. Мгм. И я понимаю, то, что там стоит Эдик, тут стоит этот. А я понимаю, как они вообще друг друга... Ну, не понимаю, как это произошло. Смотрю на этого. Эдик такой жестко серьезный сидит. И этот мне говорит, сейчас ты нам все расскажешь. А зачем им это нужно? Еще главное, куда-то мою куртку дели, чтобы я типа не убежала. Блин. Ой, ужас. Блин, я, ну, такая, все, короче, говорю, если это сгорел сарай, Гори гори, хата, хата ну. села. Ну и вот, и там началась пытка, почему, что да, как это все произошло, типа, и потом я понимаю, что вот эта ситуация может разрушить семью, которая, типа, ничего не знает. И поэтому У того мужика. Да. Мелко мотался. и с этих соображений мне-то вообще разведенному человеку какая разница, да? Блин, реально за всю свою жизнь 3 сосны встретила и там же заблудилась, как это говорится. 3 раза была. Вот. И, блин, сидела и, короче, думала, блин, и что нужно сказать, чтобы, типа, тому человеку плохо-то не было. Там-то все нормально, те-то, короче, вот живут. И у меня в голове была какая-то мысль, типа, сохранить тот брак, а эти пусть меня тут хоть, блин, вилками растязают, как бы до этого, без разницы, да. И, короче, я не знала, что делать, и в итоге начали тому звонить, тот что-то там начал непонятное нести, и тут Эдик выкладывает телефон, и тут я понимаю то, что он говорит, вот скрины, типа, вот читай. Я понимаю то, что это, типа, вот, рассказала, как было, все, типа, по датам. И Подожди, всё. а это Ты как не на пони- я не допросе, поняла. да? А типа, а зачем они этого афериста позвали? Ему как бы для чего эта информация? Он сидит, наверное, в шоке такой. А он такой жестко деловой, еще там сидел, не знаю. Я вообще не поняла. Ну, Как суд Это присяжных, какое-то да? давление вообще. Да. Ну, это да, абьюз. Это вообще какой-то, если честно, как сюр какой-то Да. выглядит, да? Ну, Это очень все странно. блин. Ну, Потом- знаю Эдика, такое могло быть на самом А кто деле. такой Эдик? Это муж. бывший Майи. муж. Бывший муж Майи. Я Ну, не знаю, да? Знаешь, Человек, наверное, все Да. равно же исходит же от своих понятий и убеждений. Я Ну не да. считаю, я считаю, что я поступила неправильно на тот момент. Но Ну люди да. же меняются. Я же не Мгм. говорю, типа, и, короче, я такая, типа, типа, все, А да. почему и в итоге вот этот вот... Это все, короче, тут замялось, но из-за того, что тот не пришел, это продолжение, короче, имело еще спустя через год. Опять сбор. Нет, опять теперь не сбор. Все это... нет, он говорил, мы теперь все знаем, этот знает, я знаю, тот знает. И он говорит, скоро узнает жена того. Ну, то есть готовьтесь. не Типа, захотели потому что, рассказать. типа, какого фига вы все это скрыли. Ага. И спустя год проходит, или, короче, около года. И он говорит, либо ты сейчас расскажешь в социальных сетях, либо, короче, она узнает, типа, не от тебя. Или, короче, вот посыл такой был, да? Ага. Я говорю, хорошо. Я рассказала эту историю. Тоже В социальных Телеграм. сетях. Да, В в смысле, социальных это А вообще зачем? это очень странное Надо было тебе требование. сразу сказать этому. Пускай рассказать, позвонить ей. Сказать, нет? Нет, именно обнародование. Что скажут твои, типа, дорогие, любимые подписчики? Ну, А зачем, если вот честно, я вообще не понимаю. Даже если так произошло. Со стороны Эдика это было очень некрасиво выставить мать своих детей, типа, вот в таком свете. Позорься до конца, типа, раз ты Ну, вот, сделал кстати, это, пусть да. твоя расплата будет, чтобы, типа, все тебя... это было, как бы, загнобили. наверное, расплата возмездия, потому что он сказал, типа, все тайное становится явным, и теперь... Да это же вообще, это какой-то сериал Netflix, бля, где детям, вот это подростковый период же есть, только вот это развод называется. Блин, меня был. жестко тогда штормило, конечно, качелило вообще нереальное постоянно. Я была в таком вот состоянии, не из-за того, что вот меня обидели, да, или мне... Ну, из-за того, что внутри ты больно. переживаешь за все А из-за того, что мне не хочется сделать плохо тем людям, которые, блин, могли, по идее-то, и дальше жить. По сути. наверное. Да, сохранив тайну, да. Вот. Но Я в итоге рассказала все равно в телеграм-канале, там тоже было дофига этого, как его? Хейт? Обсуждений. Обсуждений? Да. Но я писала это не так, типа, вот человек А, вот человек Б, и вот Это просто просто хронологию написала, какие с аферистов из Тиндера. Да. Никого не деанонирует, да? Ага. И он такие, он говорит,
типа, этого мало. Эдик сказал, Да. это мол. Я говорю, ну, как я, типа, напишу о людях? Вот нельзя же так просто брать и писать о Ну чужих да, людях. Ну да? да. Ну это вообще, по идее, история твоя и его, Мгм, вот этого мужика. мгм. Ну, потом он... Я не знаю, стоит говорить, не стоит. Просто я так устала от всего. Ну, вообще это, ну, раз уж мы тут, да? Ну, Как это, это- это как- не суд Линча, успокойтесь, не Как- надо, как- если как- он что-то как разрушит эта жизнь, не надо. история вышла вот вообще за рамки, до сих пор форсится. Ага. Просто Этого мало, да, он сказал. этого мало, да. Этого мало. Ладно, какое-то время проходит, и тут начинается летняя движуха. Лето такое активное же в Якутске, да, в прошлом году. И нас собрали проводить вечеринку. Ну, как инфлюенсеров, там, блогеров. Юля там тоже была. Девочки приятные. Она была просто организатором, если что. Да. Нет, организаторами, это одна из хедлайнеров мероприятия, хедлайнеры. Мамский Я в том ивент. числе, да. Ага. Вот. И, ну, конечно, мероприятие вроде бы как шло в гору. У всех был интерес, все хотели отдохнуть. В целом вот эта мамская туса, она должна была давно пройти. Я вообще ни сном, ни духом так же как бы рекламирую, как и рекламировала. Мне без разницы. Просто я хорошо отношусь вот, как там, к креаторскому агентству, да, которое делает мероприятия. И для меня вообще ничего не стоило. Я продвигала, как мне сказали по ТЗ. Мгм. Потом думаю, ладно. И вот, короче, девочки говорят, все, едем на сплав. А мы ярые сплавчихи, или как там, сплавчихи. Летом Сплавицы. как минимум 3 раза ездим в своей компании на сплавы. Я думаю, ну прикольно. А еще такие дни выпадали жестко жаркие. Это как раз-таки июль, да, был? Или июнь? Ну, Ну, вообще, что-то, короче, ага. дождя нет. Такая, блин, а что с мероприятием делать? Потом такая, ну, блин, а без меня не проведут, что ли? Я свое дело отработала, билеты купили, все, спасибо, до свидания, да? И уехала, а там, оказывается, связи вообще нету. 3 дня мы такие плывем. И я пропустила все. Я не знала, как у них там что-то прошло, что-то там произошло и так далее. А там что-то произошло. О, там А произошло. там произошло. Ну-ка. Оказывается, бывший муж, да, встретился с женой, вызвал на разговор и сказал, типа, сейчас я тебе расскажу. Эдик вызвал Да. жену того Мгм. мужика. Мгм. Все. Я Ну и просто для типа, людей, чтобы они понимали. Ну вот твой муж, вот, типа, читай. А. И там вообще жесткий высер начался. И я, когда уже на 3-й день такая подплываю к Якутску, я, честно говорю, я вообще ни сном, ни духом. Даже девочки в группе писали, ты бы хотя бы сказала, что ты уезжаешь. Там. Я думала, что от меня там ничего не зависит. Там же не было даже программы, которые я говорю Ну, на никто сцене. не думал. Эдик вообще неожиданный сценарий добавляет Так в еще самое главное, что вот эта волна хейта обрушилась на нас. Типа, Мгм. вы с Майей организовали мероприятие, а вы знаете, что она, и нам там писали, а она Мгм. вот это мне писали, типа. А, в смысле, а кто об этом рассказал? Как это? Ну, уже жена, Та получается. жена, Так, да. типа, сейчас все расскажем, типа. А почему люди все выясняют в этих в социальных сетях вообще? Ну, Интересно. потому что это же как бы публичность, скорее всего. Ну, наверное. И... Блин, ну мою личную жизнь вообще не знаю. И в моменте, я когда подъезжаю, я прям беру телефон, связь появляется, и он у меня вот это вот, бачишь, вот эта всплывающая строка, она начинает настолько пипать, что превращается в один звук пип, типа. И оно, короче, заел телефон, мне пришлось перезагрузить. Ужасно. Звонков там было 116 пропущенных вызовов. Главные родственники звонили, прикиньте. Там То есть это уже прям невестка. много, да, разрослось? Да. Все знали уже. Офигеть. Короче, я захожу, там, типа, там вообще сторис-то нет, я же ничего не выкладывала. Директ вообще разорвала к чертовой бабушке. Там сторис, я там первый сторис выложила с тех пор. Первый сторис просмотрела чуть ли не 25 тысяч человек. Офигеть. Короче, был охват жестко огромный, вообще нереальный. Ну а что делать, если такая история становится публичной, это, естественно, будет вызывать реакцию такую. Ну, неоднозначная Да. реакция. Неоднозначная Ну, реакция. тут в целом история неоднозначная. Конечно, она будет реакцию неоднозначную вызывать. Ну, И что в итоге? как там был, ты не произносится. Ну, ладно. Да, так строилась мирская слава. Там же было такое выражение, что-то. Да. Блин. Ага. И что, ну, Эдик добился своего? Да, добился своего. Суд
блинча, да? Ну, вообще, да. Зачем это не нужно? Ну, короче, не знаю. Тут судить, наверное, людям, которые просто посмотрят это. Мгм. Ну, мой взгляд такой, ну, это же просто, типа, ты такой... У вас же ребенок еще есть, верно же? Двое детей. Двое детей. Ну, типа, ты... Как бы... Он себя вскрыл же, я знаю, да? Очень сильно там. Да. Все, он такой думает, ну, значит, мы сейчас всех вскроем. Это очень странно. Ну, Так нельзя делать. Ну, для Не знаю. истории это плохо. В моменте, я не знаю, может, ему было хорошо. В целом, исторически это Мне странно. кажется, им больше эмоций и злости двигало. Может быть, да. Я всегда говорю, Да. что когда ты в гневе, никаких решений не принимай. Потому что потом все равно это будет стыдно. ну, Да тут я как не будто бы понимаю. же была же Спустя- временная такая. Да, Время. спустя Петля. 2 года, как Ну, можно быть настолько ну, мстительным? Да, копил, видать, Нет, это но всё. он думал, почему вот это я вот в моменте вот агрессировала. Но я агрессировала-то не потому, что вообще там все наслоилось. И этот постоянно мозги капал, да? А вы сейчас не общаетесь с ним же, да? С этим общаемся. Общаетесь? Вообще- Все разобрались уже, да? Ну, А в или- итоге-то что? Там что? Та семья, что ты же пытался так долго А, кстати, да, сохранять? они вместе или нет? Я сейчас вообще не в курсе, если честно. Но у меня был разговор с бывшей женой. Ой, самой, то есть А. С женой? с женой, Ага. точнее, да. Она же беременна, да, еще была, насколько я знаю? Нет, Или у она них так- малыш был? Да, у них 3. А. Мгм. Я когда начала общаться с блогерами, и я, на которых была подписана, и я видела то, что они выставляют, и то, что у них в жизни, это вообще разное все. И вот даже вот эти вот фантики, вот многие девушки сейчас, да, поколение, хорошо, что сейчас новое поколение не сидят в Инстаграме, это нашего, да, еще поколение Да, такое. да, да. И они вот все думают, что все идеально, фигура там, ну, блин, как ей досталась эта фигура? Предприниматели думают, да, типа, ой, они там зарабатывают, ездят, блядь, они, может, в кредитах там сидят, блин, на банкротстве. Я таких очень много знаю. Вот как бы я в предпринимательской деятельности уже 7 лет. И я знаю, где вот те, кто показывает, что они офигенно крутые, Мгм. я знаю, насколько они в яме сидят. Мгм. Но отражают они в Инстаграме, что у них все хорошо. Ну, вот по эти идее, ну, это коучи, витрина же, это же да, витрина. коучи, которые я типа там помогла, ни хрена они никому не помогли. Они просто продают свои услуги. Из-за этого они типа, все к ним типа идут, но ни хера они им не помогают. Они просто деньги выманивают. Ну, Не, так, я лично да. коучи не сильно, короче, вообще. И- Именно психологически Ну, должен это быть пирамида. человек с вот эти, образованием да, должен быть. Я с образованием всегда говорю, что это... я против коучинга. Да, есть же, которые Тут там... должна быть записка с именем и фамилией. Я не понимаю, кто прошел курсы там, допустим, на психолога, Вот. неделю там, да, или там Мгм. 3 дня посидели, 3 часа, и им дали 366 сертификат. часов. Ну, ну, там написано на бумажке, по Да. факту они час посидели там, ну ладно, не Ну важно. да, да. Я говорю, они Ну, даже это, не если знают. это мало. не Ну, можно- Они чисто потом, типа они слова потом дают вот заучили. советы людям. те, И у меня которые просто рушат знакомые жизнь. есть тоже вот к таким психологам, типа трендовых, которые есть в Якутске, там коучи, они реально чуть не разрушили семьи, потому что та сказала, он лох, иди уходи от него. Ой, И- вообще у нас развод же тоже по этому поводу. И Это я, произошел. если бы была психологом. Он лох, уходи от него. И это все. Чувак мой с телеграмма, да он лох. Нет, я не буду, конечно, Ага. сейчас называть имен, можно я, пожалуйста? Вы же из-за коуча разрушили семью, да, вы сказали? Да. Вот. Я даже, Вот, я говорю, что Это- коучи. знаешь, плохо. я даже... Отчасти. И ты общаешься это- с Эдиком сейчас до сих пор? Но я же говорю то, что я вхожу и в его положение, то, что человек действовал все равно от обиды и боли. Блин, вы, Это конечно, надо... Это Нифига надо ты понимать. проработанная. Уровень принятия, Сильная конечно, аура у сильный. тебя. Это сильно. Ну, Но чувак- нет, ну, а чувак так- диск не отдал, я сейчас с ним не общаюсь. 15 лет, да? Да. Я думала вчера и сегодня, думала, какую позорную историю рассказать. Там, где у меня там улетел лифчик в аквапарке, да, ну это же такая типа база и классика, когда ты напился, спишь в подъезде, там, в общем, всякое бывало. Но я вот вспомнила такую смешную историю, где мне было действительно стыдно. Вот это был испанский стыд. Мгм. И люди, которые были вокруг меня, они тоже испанский стыд испытали. Я учусь в институте, это, по-моему, я то ли второй, то ли третий курс закончила. Я в Якутске учусь, а я сама мегинская, я из Бесяха. Звонит мне чувак с Бестяхской администрации, говорит: Юля, у нас тут конкурс красоты, этот заречных вот этих вот населенных пунктов, да? Нам нужна девушка, которая будет, типа, Представлять Нижний Бестях? Бестях представлять. Типа, давай ты будешь... А я просто в школе, когда училась, я участвовала в этом конкурсе. Я такая, ну давай, типа, у меня как раз каникулы, мне все равно нечем заняться. Время на подготовку очень мало, там, типа, буквально неделя. Ну, то есть вот уже надо выступить.
А вот классический конкурс красоты — это визитка, это конкурс талантов и интеллектуальный конкурс. Вот, должен подготовиться. Я еще была в институте, всегда была такая вот стеснительная, я не пела никогда, я не танцевала, я считала, что я вообще никакими талантами абсолютно не обладаю. У меня еще какой-то кретинизм есть, когда нужно выучить какие-то связки, будь то игра на пианино, да, там я пыталась, мне сложно. Я хожу в качалку, я долго думала, как приседать. Сначала ты вдыхаешь, задерживаешь дыхание, подсаживаешься, таз назад, колени не должны заваливаться, это же сложно, вот такие связки учить. И танцы для меня тоже было что-то вообще за гранью фантастики, обычную связку. Это творческий номер, да? Типа? Да, что-то выучить. Но я понимаю, что поют, а я еще хуже, чем танцую. А что еще показать? И я такая, ну ладно, буду танцевать. У меня есть сари, который я привезла из Индии. Вот этот вот национальный наряд. Думаю, буду танцевать танец. Нашла женщину, которая хореограф. У нее был очень плотный график, и мы только 3 раза с ней встретились, и там буквально по 40 минут. Она мне показывает, вот так, типа, танцуешь, и я такая... А у меня там, да, обезьянка в голове. И я такая, ага, вроде бы поняла. И вот 3 репетиции, что-то вроде бы поставили мне, этот танец. Я как палка, вообще абсолютно не гибкая, минус харизма, минус пластичность. Все, ну ладно, надо ехать выступать. Я согласилась. Мы приезжаем, я уже не помню, то ли мы в Рассолоде, короче, где-то вот там, в той стороне. Как заезжаешь в Бестях, получается, направо едешь, я не знаю, что не помню, какой он. Алдан там. Не доезжая, где-то вот. Тамот. Может быть, нет, еще раньше. Тамот — это же там типа часов 8 ехать, да. А там какой-то есть, типа Невер, где, да? Или нет? Нет, Рассолода или вот что-то, короче, вот такое. Где-то час там, чуть дальше Павловска. Мы приезжаем, сцену тоже я вижу впервые, а это приурочили, в общем, к конкурсу красоты. Многая микросцена просто вот, там даже не растанцуешься, там деревянная вот такая вот сценка. Начинаем, и я выхожу первая со своим номером. Выхожу и вижу, посадили вот почетных жителей села, вот эти бабушки, дедушки сидят в национальных костюмах, ветераны какие-то все вот такие сидят. И ты вот типа... И я такая, начинается музыка, я выхожу, смотрю, народу, капец, эти старички сидят, и все, я вообще все забываю. А я и так стеснительна, здесь я еще ничего не помню, а музыка уже играет, и начинается импровизация. Господи, мне даже стыдно вспоминать, какой это был танец. Просто на ходу. Слава богу, нет. Никто. Я танцую, короче, что-то вообще не... Я не знаю, мне кажется, таких танцев диких в жизни своей не видели. Я смотрю, а у них такие лица, типа, они настолько охуели от того, что сейчас происходит. И музыка закончилась, и все, я, короче, перестала. И они даже мне не хлопают, типа, они такие... А там, типа, вообще не Индия. Ага, вообще что-то, я не знаю, мне кажется, там тектоник какой-то получился, или верхний брейк, или что. Современная хореография. Вот. И все, и, короче, они такие сидели несколько секунд. Потом мне, типа, для приличия похлопали. Стоит ли говорить, что я заняла последнее место? Ну, там же не говорят, что, типа, вот последнее место. Мисс, да, типа. Мисс какая-то там, типа, харизма, да, или что-то. Мне подарили стаканы, вот такие цветные стеклянные стаканы, и я такая с ними стою, мне тут какая-то... В смысле, как в Макдональдсе вот это? Ну, нет, вот типа 6 стеклянных цветных. Ага. Вот, и я хотела сгореть от стыда. А какую номинацию тебе дали? Ну, я не помню уже, тоже какой-то вот утешительный, знаете, там. Самое эмоциональное выступление. Фристайл. Индийский фристайл. Реально. Я вот вспоминаю, я действительно была в институте такая вот, ну, очень зажатая, такая вот сейчас стеснительная. Это сейчас у меня там перед мужем каждый день я ему там русский народный брейк-данс, не знаю, тектоник, все что угодно. А тогда я, да, прям стеснялась. Блин, ну это да. Позор, конечно. Че, у тебя были танцы? У меня были, да, тоже танцы, но нас, короче, у нас ансамбль был русский народный, и я еще на аккордеоне играла тоже. Да, это в студенчестве. Ты умеешь играть на аккордеоне? Да, я умею играть на аккордеоне. И, ну, это не важно. Короче, застольный человек. Я еще раньше танцевала восточные танцы и арабские. Я раньше была красивой, там, с прессом. Ну, я имею в виду с прессом, это я сейчас раздобрела. Да? И, получается, однажды нас привезли, мы благотворительность, ну, нас везде возили там и привезли в дом престарелых. И там,
такой позор. И там, короче, мы заходим, и там сидят старички такие. А там такой фойе небольшой, где телевизор смотрят. Да. И я, короче, выхожу, такая в лифчике, я его сама там пайетки нашила. Короче, ну, такой, все, что смогла, быстренько собрала. Оголенный живот. И я, короче, начала вот эти арабские танцы такая танцевать. И эти старички сидят такие, там одну бабулю так сдвинули, такие. И я вообще такой кринж, Там это вообще... детки А я рядом. такая наяриваю, так, ну, типа, надо же закончить. И это вообще такой А позор ты одна был. выступала? А? Одна выступала? Ну, мы вообще приехали туда с оркестром. Ага. Мы выступали оркестром, там я на аккордеоне. И- И потом и наш куратор: Женя, иди, ты же классно танцуешь, живот, танец же. Давай. Я такая: в смысле? Может, типа, надо. И это такой позор был. Там у И я дедов такая, тестостерон да. поднялся, И- наверное. Да, и потом дедушка какой... А я, короче, ну, ухожу, они там жестко аплодируют, потом говорят: ты нам так... Это, Понравилось? типа, спасибо, это все самое лучшее, что было в этом месте. Я такая: а я тоже такая скромняшка. Ну, в танце, конечно, раскрепощение, Ну но да. вообще и мне так стыдно это было. Ты внесла краску. Я, типа, это было самое, типа, для них. Ну прикинь, ты обратно, ну ты сейчас же понимаешь, да? Что Что? ты реально, это ты вот лучшее, что... Для них, да. Для них, И, да. типа, вообще Они срать такие на молодость оркестр. вспомнили хотя бы. И вообще срать на оркестр. Им, да, охеренные композиции игра. Типа, а тут им... Блин, прикольно. Надо было историю поскромнее рассказать. Что-то вы такие, типа, Да, это прикольно, над прикольно. вами вырос нимб. Не, нормально. Есть одна позорная история, она просто меня до сих пор вот тут стоит. Мне стыдно просто ее рассказывать. Я хочу что-то ее рассказать. Короче, в детстве, не в детстве, когда мне было 8 лет, мы любили, короче, всякие... Есть же там, плавили сахар и сосульки делали. Да. И однажды, Леденцы. короче, да, леденцы, мои Петушки. Петушки Да. вот всякие, мы там еще заливали эти, как раньше же делали эти орешки. Да. Там были же такие металлические, Ага. которые убить можно. И мы вот, короче, однажды мои родители уехали там на сенокос, и мы остались с подружками одни. И смотрим, короче, у нас нет ключей от амбара, чтобы взять сахар. Я такая: да пойдем, типа, к тетке одной сходим. У нас там тетка одна была. Мы все время к ней бегали, она нас угощала. Там же, говорят, где детей угощают, туда бегаешь все время. И они такие, типа, ну ладно, пойдем, типа. И я, короче, их саботовала, там, все, мы такие идем. И, короче, смотрим, дверь закрыта. Я такая: сейчас откроем, подождите. Я, короче, ищу палку, и там ковыряю, и вот этот крючок открывает. Есть же там... В чужой дом вы залезли, Да. к тетке этой. Да, и мы, короче, заходим, и я такая дверь открываю первую, и там такая кровать, и там, короче, ее мужик дрет. Блядь! Они закрылись, чтобы уединиться. И мы такие стоим, как эти, А сколько вам было лет? 8, моя детская психика. А я еще такая не понимаю, что это такое. Я такая с железной кружкой: можно сахар? То есть ты не ушла? Ты до конца. Они вас видели? И вот она, Но она же до конца. А почему ты не убежала-то? потому что я же не знала, что это дрет. Ну, там еще такая кровать, такая была металлическая. Раньше же были. Скрипучая такая. Скрипучая, он ее там жестко отдирал. Я такая стою: можно сахар? И мне это так позорно вообще. Позорно. Это пиздец, да? Ну да. Ну, типа, почему у тебя не было того, что ты мешаешь людям, да? Ну, сахар-то дала на тебе? Она, короче... Вы они остановились? Нет. Но я не помню там, что было, потому что там девочки, которые сзади стояли, они сказали: все, побежали. Они-то поняли, что... А я такая со стаканом. А я еще такая говорю: а может, мы сами возьмем еще? Я знала, где у нее стоит сахар, блядь, этот странный. Давайте выбирать, чья история, кому мы отдаем эту карточку. Только не мне. О, Майя. Давайте. Я Майя. Раз, два, три. Типа, она взяла сама. Майя, забираем. Историю из детства. История из детства. Кто начинает? Ну, давайте я начну. У меня было. да? Давай. У меня было. Это история не совсем прямо из детства, но из подросткового периода. Мы жили тогда в поселке Газовиков. Почему-то мои родители выбирали всегда вот для нас такие места для жизни. Типа сначала жили в Бестяхе, потом на 17-м квартале, потом в поселке Газовиков.
Вот. И я собрала бинго из таких школ просто худших, где можно было учиться. Вот, мы жили тогда в поселке Козляков, мне было лет 14, наверное. Мы жили в общаге, вот такое вот длинное общежитие. Вот комната, и типа один санузел и душ на всех. Типа барачного типа называется общежитие. И здесь у нас был мальчик-сосед, он был мой ровесник, Влад или Вадим или Вадик, в общем, как-то так его звали, я уже не помню. Мы с ним тусили, и я, и мой брат старший, и вот эти ребята тоже соседские, этот Владик. Мы вместе гуляли, вместе собирались, стояли в подъезде, и потом типа шли по домам. Мама знала маму этого Владика, и в один день как-то вот мама этого Владика к маме моей подходит и говорит: мой-то вчера пришел, глаза стеклянные, что-то типа употреблял. Я его свозила в наркологичку, она показала, что у него есть типа, наркотики в крови. Мама к нам приходит такая, типа, вы что, типа, охренели, наркоманы? Мы такие с братом. Что, да? Типа, что происходит? Она такая: завтра все встаете в 7 утра, я вас везу на банку, ну вот в эту наркологичку. Мы такие: ну ладно, хорошо. Она реально нас подняла в 7 утра, повезла нас в эту наркологичку, которая в Демахаон, где, я не знаю, это улица Пирогова, в общем, знаете, одноэтажная, напротив РБ, вот одноэтажная. Скорая помощь, да? Да, вот где-то в том районе. Ага. И мы вот, правда, и приехали туда с утра пораньше, писаем в баночку, мама там с нами, она стоит, то есть такая злая, как будто мы реально наркоманы. А мы-то понимаем, ну, что мы не употребляли, и мы там хихикали, ну ладно, поехали, для успокоения сдали. А там еще вот такой тест на все виды наркотиков там. Ну, естественно, он ничего не показал. Но раз уж мы приехали туда, нам провели лекцию. Нас везде водили. Вот там эти банки стоят с формальдегидом, в которых дети вот... Наркоманов? Это, смотрите, это типа ребенок, который родился, где мать наркоманка. Этот ребенок типа в семье алкоголиков родился. Это и там вот типа дети... уроды, которые там сформировались, какие-то там части тела. Законсервированные. Да, в этих банках. Мы такие вообще в шоке. Нам лекцию провели, этих всех детей в банке показали. Мы потом, ну все, оттуда уехали, и это портал в ад просто открылся. Мы потом маму постоянно над этим типа стебали. Мама сидит, телевизор смотрит, брат тут рядом, я подхожу, говорю: Леня, так что давай быстро собирайся, идем, продаем телевизор, пойдем с тобой дозу купим. Я говорю: пошли, барыги замотаем. Мама такая: барыги? Это барыга его имя, барыга? Леня такой: да, барыга, барыга Банчев его зовут. Она такая: правда, это его имя? И каждый раз велась. И мы потом недолго эту историю еще припоминали, что она подумала, что вы дети наркоманы. Прикольно, прикольно. А может, это тоже хорошо, поучительно? Ну, типа, он, правда, сейчас не пьет, не курит, наверное? Ну, не употребляет. Моего брата нет больше. Но ты зато. Ну да. В общем, 2 короткие истории, вообще прям супер короткие. Одна из воспоминаний из садика. Мне было 6 лет, и я в это время пошла в деревню, короче, куда бабушку отправляли. Почему-то меня отправили туда пойти в садик. И из-за того, что я была типа городская, меня почему-то воспитатели вообще не любили. И каждый день они меня встречали такие: ой, пришла там, короче, ну, пока меня раздевали. И потом, короче, превращались в гестапо вообще. У них прям лицо сразу сменялось. Они меня вот так несли и запирали в чулане. Что за ужас? И они говорят, ну, по-якутски говорили, типа, с этой приезжей, короче, не общайтесь. Ну, детям на якутском объясняли. А это в якутске, как понимаю, типа, проблем не было вообще. И я, короче, в эту щеколду смотрела, типа, и там было реально темно. Прикинь, я стояла с 8 утра, они мне, ну, горшок дали, спасибо, типа. И там был такой детский уголок прямо напротив двери. И вот эти вот раньше были медные такие. Слушай, ты в темноте, в чулане стояла, насмотрела, как дети играют? Да, и мне желание-то, не было такой обиды, да, типа меня заперли в чулане. Ну, было чуть-чуть. У меня было дикое желание поиграть в эти медные тарелки, к которым я так и не подошла, блин, ни разу, прикинь. А сколько ты там была? Ну, я там короткие 2 месяца, может, походила. И ты 2 месяца в чулане сидела? Да, и каждый божий день. А смысл, ты не рассказывала об этом, что у тебя в чулане? Нет, я почему-то бабушке говорила, мне не нравится садики. Но не говорила, почему? Да, они такие люди заняты, у них скот, короче, 30 коров, бабушка, учительница. Вообще, короче, пофигу им было. Ну, типа, они такие: что не нравится, давай быстрее ешь, типа, садись в салазки. И я помню, дедушка сделал салазки из гипсокартона, и я ехала, и в них все время плакала, потому что не хочу. И Ну, в этом... конечно.
Ты что за вообще? Я психотравма. Вообще. Это ужасно. Ну, Да, ну сейчас бы это случилось, вообще бы какой-то диссонанс жесткий бы Ну, воспал. это как будто, это звучит как, опять, ну, то есть, по тебе сериал можно снимать вообще какой-то. На Netflix можно спокойно выходить, твои истории ты рассказываешь, и мы по ним придумаем сценарий. Да, я так и тоже Как «Черное подумала. зеркало» же есть эти новые серии, каждая история Ну, новая. их дохренища таких историй. И вот вторая, что мне из детства запомнилось, я была жестко полным ребенком. Вот прям с детства, из-за того, что бабушка меня откармливала сметаной, там вот эти пирожки, она жестко любила готовить. От нее мне это передалось, поэтому я вообще Пити, да. И я помню то, что она меня отправляла с 10 лет торговать молоком на рынок. Сначала я сходила с ней 6, прям вот, короче, прожженной уже этим рынком. И она давала мне, короче, 3 бутылки в эту руку, 3 бутылки в другую. Я с этими бутылками шла. Места на рынке не было, потому что все занято. Женщинами разными, да, мужчинами. Это в деревне, да? Да, в деревне. Ага. Они там свое расстилают. Прикольно. Мне места нет. Я стояла на почте, там перила такое тонкое. И я расставляла и стояла. Там пока она говорила, не приходи, пока не продашь. И я еще стояла жестко полненькая, и одной ногой, типа, почему-то меня жарило солнце, ну, остальное все в тени стояло. У меня, короче, все лето была одна нога загорела, вообще черная, короче, как будто я с моря, а другая белая. И что странно, да, ну, покупать-то покупали, да. Но мне было так дискомфортно. Я еще не было же такой водный баланс там и так далее. Я там стояла, получается, с раннего утра иногда до 4, иногда до 12. Офигеть. Весь солнечный день. получается. Солнечный день, да. И люди подходили там, особенно мужчины, типа, чё? Типа, точно молоко? Я говорю, ну да, точно молоко. А чье? Я говорю, бабушкина. В смысле бабушкина? Что, бабушка подоила, что ли? Типа, такая, нету бабушки крови. Ну, как ребенок объясняет, типа, я же не сочту как за сарказм. И со всеми так разговаривала хорошо. И они такие, а сметана точно вкусная? Я говорю, да, очень вкусная, такая, типа, нежная там. По-якутски объясняю, такая, ну, по тебе видно, что ты только сметану ешь. И там, блин, постоянно, оказывается, это то ли навык, то ли что ли. Приходилось это суть сталкиваться. буллинга вообще. Да, деревенский буллинг. Да. Ну, для меня это не было каким-то Ты не видела странностью, потому что это каждый день происходило. А. 2 человека точно там Ну какую-то отшибучат такую шутеечку, типа, конечно, они не покупали. Либо говорили, открой, типа, и дай попробовать. Ну, так же нельзя, как и потом другим людям это отдам. Но в основном брали, конечно, женщины, либо там пару человек. И это, видимо, меня приучило к чему-то, Ну, вот, к торговле. Вот тебе история. вопреки. Вот это мастер-класс. Я, наверное, расскажу историю, почему я люблю жизнь. О, Ага, потому что все равно это все отвлекается, почему я такая личность, там, ну, всегда на оптимизме, там, и всегда смотрю все, даже в людях плохих я вижу хорошее. Все началось с того, что в 6 лет меня напугали сильно. Я, короче, впала в кому. Я 2 года провела в больнице. в смысле, вылазить. вот так ты? Ну, там сюжет был такой, пьяный человек, он просто меня сильно напугал. И у меня, короче... Чужой. Да, ну, там, я уже не помню историю, потому что я вырубилась, и все, меня уже в больницу Ну, что, ты не помнишь, что это было? Типа? Никто Да, не видел? там не что-то, я не помню. Меня, короче, искали, нашли, что я там валялась уже во мне проснулся генетический ген астма. Знаете же, да, что такое, когда задыхаешься? Это, короче, синеешь, ты дышать не можешь. И вот астма я болела почти 3 года. Я знаю, что это такое вообще, когда у тебя нет воздуха, ты вот так вытягиваешь тут кожу хотя бы, чтобы глоток схватить. Я знаю, что такое удушье. И как ты синеешь, и ты молишься, чтобы хотя бы у тебя что-то поступило в легкие. И, короче, в этом аду, который в то время астма не лечилась. Она как раз был эксперименты только. И я помню в то время, когда я попала в группу экспериментов, там начали как раз-таки сабультамолы выпускать, только появились в то время. И получается, раньше астма считалась как рак. Ну, типа, если у тебя астма, ты все, умираешь уже. Ну, там жили где-то до 30 лет. Мой брат, кстати, родной, он до 32 лет дожил. Он просто умер от астмы. И получается, я попала вот в группу экспериментальную, но в то время меня лечили шаманы, знахари, всякие ведьмы. Короче, я не знаю, что меня спасло, но меня излечили. Но я помню случай, когда я пришла... Ну, короче, мне в больнице стало полегче, меня выпустили домой. И я пошла в 1 класс. И я, короче, такая наклоняю. А я вся такая забитая уже была, потому что ты в больнице сидишь, ты там вообще
А в кому сколько лет ты спала? Я в кому... Мне сказали, что я была 3 раза в коме вообще. И получается, вот самая последняя кома была, это когда я пошла в 1 класс. Я, 1 сентября, я, наклоняюсь вот так, чтобы портфель взять, и подходит учительница и берет, со всего размаха, пинает мой портфель, и там, все разлетается. Что происходит? Вы где вообще? Да. Что за школа у вас? Я начинаю собирать вот эти линейки, и я вот так наклоняюсь, и я помню, что я просто упала, и я уже проснулась в больнице. От страха, да? От страха. У меня от страха опять возобновилось вот это... я начала задыхаться. И я, проснулась, это уже был в 3-й... я же 2 года почти непрерывно лежала в больнице. И я, просыпаюсь от того, что, прикинь, такая беру, смотрю, что там на лице такая, вот так беру, снимаю, оказывается, просто меня накрыли уже все. Меня уже В больнице? Да, я в больнице всегда в одной палате лежала, одна, потому что у меня на все были, приступы. Но это еще не в больнице, ты же в Чапаево, получается, была? Чапаево, Там да. что это такое? Там же не больница. Нет, там больница была. Больница прям? Да, там была районная больница, да, со всех мелких, у нас же центр. И я, вот эту просто не снимаю, а там родители сидят уже, прощаются со мной, плачут там. А ты еще не дышала, что ли? Меня все думают, что я умерла уже. А мне в это время еще, я там вижу всякие эти перемещения во времени, там всякие эти штуки. Из-за этого у меня есть дар, когда я вижу картинками. Офигеть. Я себе пыталась это научно как-то объяснить, ладно, пускай останется эзотерика. Да? И в итоге и тогда, когда это было последний раз, когда я, вообще в кому впадала, и потом я уже с тех пор я, полностью исцелилась. У меня полностью ушла болезнь. Ушла? Ушла полностью. Даже Может, если... это была болезнь Да. шаманская, нет? Я не знаю, что меня спасло. И в итоге, когда я проснулась, и сразу... Мне было всего лишь 7 лет, ребенок. И я себе уже сказала, что я эту жизнь должна... я всегда мужу говорю, ты когда проснулся, радуйся, что ты проснулся, потому что я знаю, что такое. Что такое? Можно не очень проснуться, да? жесткая Да. история. А почему она пнула-то? Она просто была... Раньше же такие жесткие учителя были. Она, Но у вас вообще какие-то изуверства. Да. Почему тебя в чулане запирали? Ее Интересный вопрос. вообще должны Говоришь, были, что я, по типа, сути, уволить, деревенская. потому что моя мама пошла там разбираться, а там не хватало учителей. У нас жестко было. Нас и указками били. И она-то хоть потом извинилась перед тобой? Нет, она вообще со мной она меня боялась, потому что ее хотели посадить. Ну, по-любому. Там директор жестко уговаривал маму, чтобы она ничего не делала. И в итоге? В итоге Простила? меня... Да, моя мама простила ее, и в итоге, она тоже с ней не общалась. Там. Ну, прикинь, она тебя вылечила, получается. Получается, Если, да. Видишь, какие, да. И в итоге Да. это... Жестко, да. Но я до сих пор помню, как она пнула портфель, она еще такая здоровая была. И ты сразу... У меня просто улетели все мои картинки. И вот только линейка, в памяти линейка вот эта. А еще в портфеле же новый, там всегда же 1 сентября запах нового всего, да? Ну да. А я просто полезла тупо за линейкой вообще вот. И я помню, как вот эта линейка, как там другие пытаются собрать. И она еще орет на них, сидеть как по швам там смирно. Блин, Вот. клёво. Клёво. Вообще интересная история, захватывающая. Мне твой рюкзак тоже напомнил. Рюкзак, который порвал мой одноклассник, как раз подарил дедушка, и через месяц он умер. А он прям был просто второй отец. Вообще самый любимый, я до сих пор плачу по нему, да? И для меня это был как символ. Он такой китайский рюкзачок, да? Я туда все сложила такая, просто после перемены с булочкой иду в класс, а там мальчик какой-то, у него что-то случилось, он страшно психанул. Не на меня. Просто мой рюкзак попался ему под руку. И он просто его на моих глазах порвал. Вот так вот, просто вот так вот. Весь замок, разошелся. Я говорю, ты что там? Он потом начинал, из-за того, что я подбежала, он начал кидать стулья. Это, сейчас, между прочим, известный предприниматель. Я такая, после него, после того случая я его вообще, не то, что побаиваюсь, но, это Ужасно. кринж, да. Ну что же, чья история из детства вам понравилась больше? Итак, 1, 2, 3. Куда, Майк? Я не вижу твою... Подожди, я что-то задумалась, какие были истории. Но здесь ты Ну слышала да, про да. кому? У меня про Да. наркоманов. Про наркоманов. Да, Женя. Женя, Чукурук. поздравляем. Это твоя история из детства, твоя табличка. Эй, жалко, было Так, подождите. страшно, не обсудили. У меня была история про педофила. Где? У меня. Какая? Про что? Про педофила. А где она? Вот тут? Было страшно. Было страшно? В смысле педофил? Тебе педофила приставал?
Блин. Я про кладбище расскажу. А я про... А ты? Там узнаете. Да. А еще могу про расчленение человека рассказать. Блять, у меня слишком много историй. Я видела расчлененку.